49 псалом. Правильно вы делаете. Двигайте ногу дальше. Да, туда-сюда. Вот. И человек, у кого был катаракт, как раз, слава Богу. Вот видите, почему пастор молится здесь уже за людей и опять выводит людей на сцену, чтобы молиться второй раз? Потому что люди не принимают. Не обязательно. Там на месте вы можете принимать. Вот Дух Святой опять мне говорит, катаракт, вы правильно теперь делаете. Только сейчас вы принимаете исцеление. Просто закройте и откройте еще раз. Вы будете видеть меня хорошо этим глазом. Yes. И 49 псалом. А я слава Сиона. Грядущая слава Сиона. Братья и сестры, Бог так поднимет нас, что мы будем не только самыми счастливыми людьми на земле, мы будем привилегизированными. Буду завидовать нас. О, Год. Мы будем выглядеть по-другому. Мы будем единственные люди на этом свете, у кого будет мир и покой. Мы будем ходить с таким вдохновением, который ошарашит даже правителей этого мира. Бог наполнит нас такой мощью и славою, что люди, которые не вошли и не успели за нами, начнут завидовать нас, даже верующие и другие. Мы двигаемся в Божьем времени. Мы знаем, что Бог делает конкретика Его Духа. Мы с Ним в движении. Если бы когда облако облачное двигалось в пустыне, кто-то из детей Израилевых остался бы, он бы потерялся там. Вот что происходит в церкви сегодня. Только люди, которые будут двигаться с этой облакой, увидят славу. Только они будут отражать славу. Друзья, наша жизнь будет похожа на жизнь зеркала. Мы будем принимать с неба и здесь тут же отражать как зеркало. Люди будут смотреть на нас и видеть Бога. Люди будут перепутать, где Иисус, где верующие. Yes! Это будет положение церкви 21 века. Мы счастливы, что мы живем сегодня. Я говорю, мы счастливы, что мы живем сегодня. Нет лучшего времени. Вау. Нет лучшего времени. Yes. Причина, почему апостолы гордились, что они жили в то время, которое они жили, знаете, это потому, что они попали в заблуждение. Бог их ввел в заблуждение. Вы знаете, какой? То, что они подумали, что они жили, это именно они жили в последнее время. Это было заблуждение. Это было заблуждение. Они жили 20 лет тому назад и гордились тем, что они жили в последнее время. Кто теперь живет в последнее время? По-настоящему. Кто? Они видели, они не знали, что они видели всего лишь тень. Мы реально переживаем. Это будет неописаемую силу и чудеса, которые Бог будет делать через нас. Самый маленький из нас будет поднимать руку, и то, что случилось с апостолом, будет случиться опять. Написано руками апостолами, же было задано большие чудеса и знамения. Даже самые маленькие из нас, одежды их будут бросать в облака и стадионы будут падать. От славы Божьей. Потому что это есть слава последнего времени. И это слава нашего влияния апостолов. Это люди приняли эту славу по вере, что именно они живут в последнее время. И их вера соответствовала, она вытягивала эту славу с неба.
И мы, которые на самом деле живем последнее время, мы должны знать, что мы живем последнее время. И наша вера должна опять вытягивать эту силу и эту славу с неба. И чтобы мы ходили как призраки между людьми. Мы будем невидимками этого мира. Нас будут тяжело понять. Мы будем как американские самолеты военные, невидимки. Никакой радар не остановит нас. Никакой радар правительства, мафиози не остановят нас. Когда я слышал эту историю, мне жаль этих братьев, потому что трагедия происходит со всеми в этом мире. Но мы приходим на то место, это моя проблема с людьми, потому что когда я говорю на другом уровне, и люди могут думать, что он гордый. Но я счастлив с этим братьям. Но у меня проповедь одну, которую я тебе подарю завтра, или сегодня, напомни мне. Как смеяться над опустошением. Я теперь говорю своим людям в церкви, если ты ходишь ко мне в церковь, никто не может тебя изнасиловать. Если ты ходишь ко мне в церковь, никакой киллер не может тебя убить. Потому что я дам в твои руки ключ. Вот как раз Каянжа, он говорит, что у меня ключ какой-то вчера. Да, он меня не знал, он первый раз меня видел. И он говорит об этом. Но не важно. Но я говорю, это то, что я говорю своим людям. Я говорю, что я говорю, встаньте, если это неправда. Девушки, сколько из вас пытались изнасиловать, и что вы сделали? Невозможно, чтобы ты меня слышал подряд 2 месяца или 6 месяцев, и чтобы ты не разбирался с насильниками, сколько бы их не было. Или с убийцами, или с аварией, даже автомобильными. Мы можем дойти до такого места в духе, что ты останавливает смерть. И смеется над опустошением. Вот это слава, в которой мы выходим. Я ехал по трассе 80 километров по льду. Я не знал, мой водитель ехал, и я спал. 180 на BMW 500. 180 в час. На льду, летом, а мы зимой. Вы представляете себе такое? Все было мокро, а я спал впереди. Меня разбудило крики, сумасшедшие крики. Я никогда не слышал такие крики, которые были бы такие страшные. Два водителя, потому что я ехал в Донецк. Такие крики ужасающие. Это то, что меня разбудило. Водитель, который за рулем, и водитель, который сзади. Я проснулся, и я обнаружил, что я на таком высоте, я не знал, сколько метров наверху. Наша машина развернулась много раз, влетела в небо. Воздух. И когда я проснулся, мы были в воздухе. И я сказал, вот такое время именно мужчины в духе могут стоять. Я понимал сразу причину их крики. Это в течение секунды. И я знал, что делать сразу. Когда я открыл глаза, я не понимал, где я видел, что мы в воздухе. Я знал, что делать. Потому что как раз за месяц до этого я учил последователям в нашей церкви, целый месяц, как носить с собой Иисуса и как его видеть везде. Как практиковать присутствие Иисуса. И как раз, когда я открыл глаза, я просто знал, мой дух просто подключился. Другое, это самое измерение. И я видел Иисуса передо мной. И когда я его увидел, я сказал, я не мог молиться, ты ничего не сделаешь, потому что слишком быстро событие развивается. Я просто успел говорить, Иисус! И я знал, это была вера, крик веры.
Iisus, с моим мыслях, моем духовном человеке, я сказал, ты должен что-то сделать. Ты должен остановить это посрамление. Я сказал это первый раз, и машина начала вот так идти сзади, чтобы развернуться. И я чувствую, что моя голова идет вниз вот так. Я говорю, второй раз. О, Иисус! И я все время держал его перед собой. И когда я кричал Иисус второй раз, машина вылетела за дорогу на обочине. То есть мы ехали вот так, она выехала в другую, на встречную, а потом туда на обочину. И когда она вот так шла, она вместо чтобы она еще раз развернулась, просто сзади машины BMW ударила какой-то стол, который его поставила потом на ноги. И когда мы уже попали на ноги, мы были на 4 нога. И когда мы вышли оттуда, единственная проблема, которая у нас была, в том, что мы не могли найти машину. Никакая машина не могла вытащить нас из той обочины. Была глубоко уже. Надо было найти специальные машины, чтобы приехать нас вытащить. Но машина осталась целая. Только там, где ударила стоп сзади, мы ремонтировали, где бампер, и все. Все водители говорили, они говорили, даже если мы останемся жить, то машина ничего не должна остаться. До сих пор я езжу на этой машине. Вообще мы даже не ремонтировали ничего там. Только сзади. Потому что мы стали на C4. И мы на этой же машине поехали домой. Но что я хочу говорить? Мы входим. Слушайте меня, пожалуйста. Я говорю, Бог, мы много слышали на этой неделе, и мы наслаждались всего то, что мы видели. Но Бог имеет самое лучшее на последнее, вы знаете. То, что вы пришли в церковь сегодня, изменит ваше христианство, вашу жизнь, ваш дух, ваш разум, все. Поймите меня, мы входим в другое место в Боге. Мы поднимаемся на такое место, наше рождение с Богом, которые люди думали, что это сказка. Окей. Я знаю, что ситуация, когда вывезли, вы знаете, должники, бандиты, они всегда вывозят бизнесменов, лес, чтобы побить и так далее. Это парень уже покаялся, успел покаяться и ревностный такой. Но потому что он не мог платить, его вывезли. И начали его бить. И он отдал в себе верою Божьей жилетки. Верою Божьей жилетки отдал. Ты можешь войти в Бога так, и так его били, он ничего не чувствовал. И они это видели, они сказали, ты что-то, амулет какие-то одеваешь, да? Они говорят, вот мы вообще тебя убьем. И они вытащили пистолет. И они хотели сказать, Господь, если это твое время, если это мое время, тогда собери меня. Но если это не мое время, Господь, защити меня. Ты говоришь, что мы не убоимся стрелы, которые летающие днем. Убери силу стрелы, убери силу пистолета. Он при себе молился, потому что он вспомнил, что бы сделал мой пастор в этой ситуации. И вы знаете, и начали на него говорить, ты Бог, фанатик, религиозный. Начали стрелять на него. И вы знаете, что случилось? Вода пошла с пистолета. Поэтому, когда я говорю вам, я могу вам кассеты, где я свидетельствую некоторые из них, я проповедовал об этом. Как смеяться над опустошением.
You know, ani vkive, moje bi suda prišli madnade. Te możesz dajti do takowa żdyne z Bogom, że ty budeš smejasa nad opustošenem i my budem pagasit, my budem pagaszat опять силу огня. Мы будем говорить, нет, как вы думали, что, you know, Седрах, Месах и Аведnego, они что, you know, просто Бог сделал чудо, и поэтому огонь не пожрал их? Нет, они своей верою уничтожили силу огня. Верою уничтожили силу огня. Я говорю, верою уничтожили силу огня. Церковь приходит в такое место в Боге, когда мы скажем огонь, я связываю твою силу, потому что я его представитель здесь. Я не трачу время какие-то, you know, ненужные на ерунде. Говорю, как Бог сказал, потому что ибо мы также имеем тот же самый дух веры. Мы имеем тот же самый дух веры, как Бог. Вот в это время мы приходим с вами. Или что вы думали, что случилось с этим Даниилом? Вы думали, просто так Бог сам делал чудо? Скажи мне, сколько верующих уже погибли в огне? То, что ты знаешь, это то, что производит разницу. Между того, кого огонь пожирает, и тот, который выходит из огня. То, что ты знал, то, что ты знаешь. Вы думаете, что это просто Бог так любит Даниила, что он лицеприятен? Какие-то верующие, you know, лова терзает и разрушает, а какие-то верующие выходят и лев теряет силу, уничтожать и пожирать. Вы думаете, потому что Бог лицеприятен? Это зависит от того, что ты знаешь. Что тебе открыто. Что тебе открыто. На крыльях откровения мы будем царить в этом мире. На крыльях откровения мы влетаем в 21 век. Мы будем царствовать здесь как господины. На слава Эдемского садика вернется в церковь. Потому что Он дал нам силу господствовать над всеми. И над катастрофой также. И над катастрофой также. И дни, я вам скажу, дни церковных звезд приходят к концу. Никто не будет звезды, ни пастор, ни евангелист, ни все мы будем сияющие. Мы будем светить, как звезды все. Потому что Евангелие и книга Иова, 5 глава, он говорит, что я сделаю так, чтобы звери половые были в мире с тобой. Поэтому, когда, допустим, ты попадаешь под рукой или под рукой льва или что-то, что Бог говорит, на чем ты стоишь? Написано, что половые звери будут в мире со мной, поэтому я лишаю тебе силу терзать или пожирать. Именем Иисуса я буду стоять и буду смеяться перед тобою, даже перед львом. Потому что Бог посрамляем не бывает. Поэтому я вам говорю с самого начала, что это не очередная конференция. Это не очередная конференция. Это не очередная конференция. Это не очередная конференция. Я слышу людей, когда я слышу проповеди, сейчас, в последнее время, мне жаль становится. Особенно харизматик. Мы еще считаем харизматические проповеди. Туда-сюда бегать и веселить людей, смешить и распускать их домой. Когда Бог хочет высвободить славу, ты играешь в детском садике. Поколение силы и славы, ты сюда, рассказывая какие-то фразы, которые все уже знают. Это новое время.
Ja govoru eta novo je vremja. Ja govoru eta novo je vremja. Now, ja govoru eta novo je vremja. Вы послушайте мою проповедь, это была вот. Видение было. Теперь проповедь начинается. 49-й Псалом. Псалом, 1 по 3 стихи. Бог богов, Господь, возглаголал и призывает землю. Now, от восхода солнца до запада. Сиона, который есть верх красоты, является собой потрясающий. 3 стих. Грядет Бог наш, и не в безмолвии, не в безмолвии. Перед ним огонь поедающий, и вокруг него сильная буря. Я говорю, грядущая слава Сиона. Первый стих говорит нам, Бог хочет доказать миру, что земля и небо принадлежат ему. Написано, что Господь возглаголил. Это то, что Он будет делать. Он говорит, Он призывает землю. Бог хочет вернуть себе принадлежность и владение земли. Ключ к этому в основном сделал Иисус. Но помните, 109-й Псалом, 2-3 стихи, там написано, несмотря на то, что Иисус уже одержал победу, написано, что, 1 по 3 стихи, написано, что Господь сказал Господу моему, что сиди, одесную моя, пока я не положу под ноги твои все врагов твоих. А потом написано дальше там, Сиона, Господь прострет жезл свой. Господь положит все врагов, Он уже одержал победу. Поэтому Бог ему говорит, сиди, одесную руку мою, а Сион поставит все врагов твоих под ноги твои. Бог хочет вернуть себе владение земли. Он хочет призывать землю опять, чтобы небо знало, чтобы преисподняя знала, и чтобы земля знала, что Он именно есть Бог богов. Посмотрите, первый стих, Бог богов, Господь возглаголал и призывает землю. Как это Господь призывает землю? Ну, абсурд какой-то. Вот о чем речь. Вот о чем речь. Вот о чем речь. Потому что Он должен дать землю знать, что я не просто есть создатель земли, я хочу теперь править делом земли. От восхода солнца до запада. Потому что земля принадлежит Ему по праву. Господня земля и все, что наполняет ее. Посмотрите, 88-й Псалом. 88-й Псалом. Конечно, не закройте 49-й, потому что мы вернемся туда, это наш базовый тест. 88-й Псалом. 12-13 стихи. Твои небеса и твоя земля потрясающие. Чьи небеса Господни, чья земля Господня. Вот почему Бог не может смотреть так. Вот почему Бог должен поднимать народа, который это завладеет обратно Ему. Твои небеса, твоя земля, вселенную, и что наполняет ее? Ты основал. Он основал. Север и юг ты сотворил. Now, фавор и ермо об имени твоем радуются. Вот почему я говорю на первой проповеди, что Латвия ничего не стоит, если бы вас не было здесь.
Когда я еще не смотрел Кифа тогда. Если бы я смотрел Кифа, я бы по-другому сказал. Но теперь не до этого сейчас. Now, Бог ищет силу и способ, не то, что ищет, Он будет это делать. Вы увидите? Он это все равно будет делать. Тот, кто не успел, то опоздал. Но он говорит, он покажет небесам, что небеса ему принадлежит. Он покажет земле, что земля ему принадлежит. Он покажет вселенную, что он в контроле все еще. Что Господь все еще царит. Дела человеческое. И не только континентам и вселенным он покажет себе, но все, что в ней живет, он явит себе. Но Бог хочет вернуть себе авторитет и власть на земле. Бог хочет заявить о себе громко и ясно каждому. Поэтому 49-й Псалом 1 стих, он говорит, что люди будут знать, что он Бог богов. Поэтому он провозглашал, поэтому он призывает землю. Окей, вернитесь, пожалуйста, сюда 49-й Псалом. Если он призывает землю, как он это делает? Каким образом не слышать его голос? Как Бог говорит? Через кого он это будет делать? В этом есть место Писания. Извините, симбриома Бог исцеляет прямо там в зале. Я запрещаю эту болезнь. Насосаться во имя Иисуса. Yes. Аминь. Положите руку на себя, сестра. Второй стих. Или начиная с первого стиха. 49 опять. Бог богов, Господь, возглагола и призывает землю от восхода солнца до запада. Откуда он это будет делать? Кем он призывает землю? Через кого? Второй стих. Сиона. Сиона. Откуда он призывает землю? Откуда? Черно-белое написано. Черно-белое. То есть ясно. Сиона. Бог призывает. Сиона. Бог возглаголал. Возглаголал. Так написано тут. Yes. Alright. Дальше. Второй стих. Сиона, который есть верх красоты. Что делает Бог? Что делает Бог? Смотрите свою Библию, ну. Является Бог. Является Бог. Сиона, который есть сверх красоты, или на английском написано, который есть совершенство красоты. Является Бог. Какое бы у Бога не было желание призывать и вернуть себе землю, или авторитет на земле, он никак не сможет учить это сделать после Иисуса, как только через Сиона. Что? Поэтому он сказал Иисусу, Иисус, присядь. Присядь. Присядь, одесную мою. Пока не поставлю все врагов твоих под ножи твои. Через кого? Сиона является Бог. Что такое Сион? Как мы понимаем Сион? Кто-то говорит церковь. Окей. Это уже лучше. Кто-то не знает. Но это не просто церковь. Давайте посмотрим Евреям, 12 глава. Что такое Сион? Евреи, 12 глава. Right? Евреи 12. Двадцать 22-23 стихи. Вы слушаете меня сюда? Слушайте. Но вы, окей?
Na skaji kamuta reshido tatebie. Na brother sosre me sverk privilegizirovaný ľudí. Na on dobre nový. Na nový. Na nový, дорогой. Разве второй стих? Но вы приступили к горе Сиону и к граду Бога живого, небесному Иерусалиму, тьмам ангелов, торжествующему собору и к церкви первенцев. Окей? С этого последнего фразы, с этой последней фразы мы знаем, что Сион это что? Церковь. Alright. Но он говорит, вы приступили к Сиону. Ха-ха-ха. Как тебя зовут, дорогой? Лариса, Наташа, Николай, Саша, Володя. Ты не просто приступил в очередное здание манежа. Но вы не просто приступили, но в очередную церковь. Нет. Now, послушайте меня. Now, церковь живого Бога, церковь Иисуса Христа, она денет себе, на себе последнее время, 21 век, маску Сиона. И вся слава Сиона будет приписываема ей. Что такое Сион? Написано, ибо вы приступили не просто в церковь. Забудь о твоем понимании церкви, которая у тебя была. Забудь его. Бог поднимает церковь другую, новую церковь. Не пятидесятников, не харизматов, ничего. Церковь, которая будет выходить в силе Сиона. Написано, ибо вы приступили. Ибо вы приступили. Ибо вы приступили к горе Сиона. Во-первых, то, что вы должны знать об этой церкви, это в том, что эта церковь Сион, это не просто церковь, которая находится в обществе. Вы приступили к горе Сионе. Но Сион, церковь это гора. Нельзя в это время, в которое мы живем, и в дальнейшее будущее время, в которое мы поступаем, каждому будет видно, что церковь это не заурядное место. Что церковь это не обычное или очередное место. Церковь будет как город, который построен на горе. Мы будем возвышены и возвеличены. Это горе. Вы приступили не просто в Сион, но к чему? Мы будем на горе. Наша голова будет выше всей. Мы будем находиться на вершине жизни и общества. Вы приступили к горе Сиону, но церковь это гора. И Бог хочет это доказать. Вернуть это авторитет церкви, чтобы церковь стала возвышенность в обществе. Мы будем возвышенное место. Но мы будем возвышенное место. Но мы будем возвышенное место. Мы будем возвышенное место. И люди будут знать, что нас нельзя сравнить. Нельзя будут сравнить с бизнесменами низкими. Нас нельзя будут сравнить, потому что лучшие бизнесмены будут в церкви. Нас нельзя будут сравнить с какими-то структурами. Мы будем выше все. Церковь этого последнего времени будет такая. Поэтому добро пожаловать. Поэтому и говорится, вы приступили. Вы приступили. Вы приступили к горе. Особое внимание. Не просто я пришел в церковь, как обычно. Я говорю своим людям, придет время, по крайней мере, я хочу это передать им, это откровение. Я хочу поднять нашу церковь на этот уровень и посадить их там, чтобы они начали жить свою естественную жизнь. И тогда будет жалко любому человеку пропустить церковь. Мы не будем умолять их. Люди будут бежать. Сейчас в нашей церкви за час до служения люди приходят в церковь, чтобы просто славить. До час до служения. Раньше час после служения мы еле-еле начинали. Сейчас новые дни пришли. Я говорю, новые дни пришли.
Nowe dni przyszli! I my budeme sio de la konowa. Wy przystąpili, i bo wy przystąpili, garesiono, gradu dziwowa Boga, gradu gorodu, co znaczy, gradu Boga dziwowa, Sion. Bóg bude настолько сильно демонстрировать себя среди нас, вот как вчера. Что люди все будут знать, что именно там живет Бог. Кого ты ищешь Бога, иди туда. Кого ты ищешь Бога, иди туда. Мы знаем, где он живет. Мы знаем его адрес. Вот там, в манеже. Это будет естественная вещь. Потому что вы приступили к Сион, городу Бога живого. Это уже происходит в Киеве. Если ты спросишь кого-то на улице Киева, кто не знает Сандея, тогда спроси его, этот негр, который проповедует. Тогда все будут знать. 4 миллиона города. Это, наверное, как вся Латвия. Да. Пускай они пока не приходят, но они знают, где нас найти. И они знают, куда направлять друг друга. Ибо вы приступили, не забудь о церкви, как вы понимали его раньше. Мы теперь одеты в рясы Сиона. Город Бога живого. Граду Бога живого. Граду Бога живого. Люди будут знать, что тут живет Бог. И прекратится всякий спор. Прекратится всякий спор между нами и Нью-Эйджем или исламистами или кто еще там. Я буду спорить с буддистами. Никогда. Когда наша церковь началась, такое впечатление, что еговисты все пропали из города. Yes? Вы приступили к Сиону. Вы приступили к Сиону. Граду Бога живого. Я говорю, граду Бога живого. Я говорю, граду Бога живого. Люди будут знать, где Бог живет. Были какие-то люди, какие-то церковь, какой-то Иисуса Христа. Молодежь собрали, американцы в Киеве было распространено. Собрали все дома культуры. Ждите меня, мы придем. Теперь их тяжело. Я не думал, что они закрыты. Только кто-то мне подсказал, что они еще существуют. Да, живут еще. Живут еще. Мы будем вне конкуренции. Потому что все будет в лицо. Где Бог на самом деле. Мы будем живет в городе Бога. Здесь, на земле. Потому что написано, мы приступили к Сиону, горе Сиону, граду Бога живого, небесному Иерусалиму. Некоторые из вас вы ждете неба. Ждите. Или сосвелитесь. Сосвелайте себя. Вы попадете туда сразу. Вы ждите неба, Иерусалим, который придет туда. Написано, что вы уже приступили к Сиону, небесному Иерусалиму, а ты еще что-то ждешь. Написано, ибо Царство Божие внутри вас есть. Ибо Царство Божие внутри вас есть. Ибо Царство Божие. Небесному Иерусалиму. Небесному Иерусалиму. Небесному Иерусалиму. Мы уже там. Мы уже там. Не мечтаем, живем. Не представляем, реализуем. Тьмам ангелов. Написано, тьмам ангелов. Вот почему я говорю, что мы можем смеяться над опустошениями. Потому что я знаю, что я живу посреди тьмы ангелов.
Atem ne patom говорит, что кто-то... Один, я должен ехать в Африку летом. Один бизнесмен пришел ко мне и говорит, что его противники на работе, его враги заказали киллеров. И они уже убрали некоторых противников его из Чехословакии, из Венгрии, из России. 3. Чтобы следов не было. Чтобы их убрать. И они даже видели через их окна, как они отмечали, сделали чертежи их дома. И они приехали ко мне, это было последнее служение, я уже должен ехать завтра в Африку. И я пропал ведал такие вещи. И они пришли и говорят, пастор, до того, как ты уедешь, сделай что-нибудь. Я говорю, хорошо, я выйду, я вошел в машину. Я говорю, в машине прямо помолюсь за вас. Я сказал, Боже мой, человек платит десятину, приносит пожертвования, член моей церкви, верный служитель. И сатана ты еще осмеливался. Они такие, конечно, believe the praise, такие расстроения. Я говорю, слушайте, все. Я говорю, вообще, я беру эту проблему на себя. Не молитесь больше об этой проблеме. Прекратите молиться. Прекратите молиться. Они говорят, почему? Я говорю, потому что я сейчас помолюсь. Я сейчас помолюсь. Я сейчас помолюсь. Я сейчас помолюсь. И когда я приеду через месяц, расскажите мне историю. Что произошло? Махатакая, мукутондо. Открой нам глаза. Открой нам глаза. Открой нам глаза. Время читать Библию по обеденному прошлому. Надо нам начинать видеть небесное в земное. Потому что написано, что Он пришел, чтобы примирить земное и небесное. Мы будем так сочинены с Богом, что люди будут путаться. Мы будем настолько сочинены с Богом, что люди будут путать нас. Он пришел, чтобы примирить небесное и земное. Мы земное, он небесное, все в одном. Я запретил этого духа, эту угрозу. Я сказал, они хотели выехать домой и жить в другом городе. Едьте к себе домой. Едьте к себе домой. Если эти все киллеры не возвратятся в течение 3 дней в их страну, тогда я не пророк Божий, забудь обо мне. Или если вы не услышите, что что-то с ними, если они не испарятся, то я не то. Я уехал. Я приехал, я видел вместо депрессии, я видел улыбку у них в глаза. Они говорят, пастор, оказывается, действительно. Что ты видишь? Никто не пойдет дальше того, что он видит. Если я вам сейчас скажу, где находится Кот-д'Ивуар, вы не знаете. То, что ты не знаешь, не может быть тебе доставлено. Вы не можете поехать, вы не можете туда ехать, потому что вы даже не знаете, что это страна. В Западной Африке. Но если вы не знаете, вы даже будете искать его в Южной Америке. Заблуждение. Потери времени. Потери времени. И вы будете говорить, я тоже верующий, я тоже христианин, я тоже проповедник, а ты блуждаешь. Поэтому я говорю, нам надо видеть. Нам надо откровение. Наша церковь, я говорю, что теперь вы не верующие, вы продукты откровения. Продукты откровения. Все. Пока только таким образом мы можем царить и парить в этом мире. И бежать, чтобы не уставать.
И трудиться, и не чувствовать. Ничего. Утомление. Потому что мы надеваем на себе силу орла. Силу орла. Силу орла. Грядущая слава Сиона. Грядущая слава Сиона. Вы скажете, неужели все церкви будут такие? Я не дилетант, чтобы так думать в духе. Поэтому я и проповедую об этом вам. Вы не должны оставаться за борту. Вы не должны, как церковь, оставаться за борту. Мы с вами должны войти в это новое движение. Мы должны вместе войти, забудьте о тех, которые не хотят идти. И забудьте о им в духе. Взлетим в духе. Шакамо, сукоба камаянда. Мекете моёндо мокосодория. Ибо вы приступили к Сиону. Ибо вы приступили к Сиону. Ибо вы приступили к Сиону. Ибо вы приступили к горе Сиону. Разные замашая. Это гора. Сион, это возвышенность. Амин. Окей. Alright. Если... Давайте я вам подтвержу это в Новом Завете, чтобы вы успокоились. Евреи, Ефесянам. То, что я говорю вам, чтобы вы видели, что это Бог сам сказал. Ефесянам. 3 глава. 9-10 стихи. Вы, наверное, знаете это место наизусть. И открыть всем, в чем состоит домостроительство тайны, закрывавшееся от вечности в Боге. В чем состоит? В чем состоит? В чем состоит? Мы будем знать, в чем состоит. Именно тайны домостроительства. Вот этого царства нашего, как оно строится. Как оно строится. Какие кирпичи там используются. Мы будем знать эти тайны. Какие цементы применяем в этом доме, который мы строим. Мы будем знать. И это доступно только через откровение. Потому что он говорит, что не наименьшим открыт. Вы со мной? Закрывавшийся от вечности в Боге. Оно было закрыто в Боге. Создавшим все Иисусом Христом. 10 стих. Дабы ради чего все эти тайны? Ради чего все эти откровения? Ради чего это строительство? 10 стих. Дабы ныне, чтобы теперь соделалось известною. Какое следующее 2 слова? Через кого? Через кого? Через кого? Через кого? Через кого? Через кого? Вот наше предназначение. Мы не предназначены быть обиденными. Мы не предназначены быть внизу. Мы здесь, чтобы удивлять весь мир. Мы здесь, чтобы привести всех в замешательство. Это то, что апостолы делали. Когда они въехали в другой город, люди начали трепетать перед их приездом. Начали говорить, Боже мой, люди, которые переворачивали мир вверх ногами, они пришли сюда. Горе нам. Это не так по-русски написано, конечно. По-русски написано, что цветные возмутители пришли. Вот я такой. Куда я приезжал, проблема начинается. Светлые возмутители. Я поехал в Грузию.
Потому что там нету сильной церкви. Я говорю, что нет. Надо это сорвать. Пришлось гостиницами я выставить на следующий день, что мы не хотим проблем. Потому что уже я там находился 2 дня, уже все телевизор, все телевидение, все средства информации уже начали говорить, все на газете. Говорили, что началось. Потому что православный батюшка и епископ все, они вышли на демонстрацию в дом, где мы собирались. Что это за толпа? Мы будем демонстрировать такую силу и власть. Мы будем демонстрировать такую силу и власть, что не только земные будут удивляться, даже власти наша в духовном мире. Они там будут бегать туда-сюда, они не найдут на проблемы, куда бежать. Вы здесь со мной? Я говорю, кто-нибудь здесь со мной? Я говорю, кто-нибудь здесь со мной? Кто-нибудь? Мы должны войти в эту лодку. 21 век. Это новое дело. Это новая вещь. И так, не так жаль, что многие люди не понимают изменения во времени в духовном мире. Люди просто привыкли делать не раз за то, что ваш пастор говорит, что все у нас есть какие-то религиозность у нас. Потому что мы не понимаем движение Бога. Как Он меняется, когда мы довольны, что мы есть такие, как мы есть. У меня есть пастора, друзья, вот Руфус и другие. Они говорят, почему мне нравится приезжать в твою церковь? Не просто приезжать в церковь, видите. А потому что каждый, даже если я улетал вчера, и я приехал сегодня, что-то новое уже есть. Что-то уже изменился. Мы будем, я уже говорил, мы будем загадкой для мира. Мы станем загадкой. Люди будут смотреть на нас и просто удивляться все. Они захотят брать нас за рукой, руки уже нет. За головой уже нет. За ногой мы уже пропали. Мы уже исчезли куда-то. Мы будем ходить как Иисус. Написано, что его окружали везде, чтобы его схватить. И люди все, которые хотели его схватить, сами удивили. Де он. Слава Божья дела это. Я говорю, это называется славой Божьей. Это называется славой Божьей. Это называется славой Божьей. Знаете, я такой вообще человек, что я больше ищу духовного. Я мало внимания обращаю на некоторые вещи, которые церкви поднимают. Пускай будет. Всегда успеем это. Но я не должен пропустить Бога. Прежде всего. Сначала я должен идти с Богом. Но когда я пойду с Богом, тогда и мы построим здания, и машины будут, и какие-то что-то еще будет. Но если я буду с Богом, я всегда успею. Не пропустить Бога. Прочту это стих до конца, 10 стих. Дабы ныне соделалась известною через церковь, наша с вами властя на небесах, многоразличная премудрость Божья. И возгремит Макая. И возгремит Господь Сиона.
I возгреми Господь Сиона. Откуда Бог будет возгремать, шуметь? Через нас. Мы его надежда. Мы его надежда. Земля ждет нас. Небо тоже ждет. Земля и небо, они все ждут нас. Они ждут откровения сынов Божьих. Помните, Римляна 8 глава? Вот это время они ждут. Поэтому мы наисчастливейшие люди, что мы живем. В это время. Но самое главное, войти в это время. Поэтому ассоциация, пастор, с кем ты дружишь, это немаловажно никогда в жизни. Это почти все. Поэтому если ты будешь тратить твое время на какие-то привычные вчерашние друзья, тебя затащат опять вчера. Вместо того, чтобы тебя затащили на завтра. Вы поняли, о чем речь? 16 стих. И возгреми, now, Господь Сиона, now, и даст голос свой из Иерусалима. Он даст голос свой. Задрогнутся небо и земля. Но Господь будет защитою для народа своего, потрясающе. Пускай задрогнется что угодно. Но Господь будет защитою для народа своего и обороною для сынов Израилевых. Тогда узнаете, что я, Господь, Бог ваш. Где я обитаю? Обитающий где? Обитающий. Тогда вы будете знать. Во время пришло, когда люди будут знать, где Бог живет. Тогда вы будете знать, что я, Господь, Бог ваш, я есть обитающий на Сионе. Вы знаете почему? Потому что задрогнется небо и земля не просто само по себе. Она задрогнется нами. Мы потрясем небо и землю. Я вам вот готов спорить с вами. Я спорю с вами об этом. Мы будем жить. Я молодой, мне 32 года. Вы вам тоже много из вас молодые. Мы будем жить, вы посмотрите. Я пока что мало двигал. Я не езжу никуда практически пока. Остаюсь. Пока сначала это демонстрировать на Украине. Посмотреть, чтобы люди мир видел. А потом посмотрим, что будет дальше. Мы задрогнем мир. Потрясем мы. Задрогнется небо и земля через нас. Потому что его голос будет выходить из Сиона. Его голос будет выходить из Сиона. Его голос от нас через будет выходить. И Господь будет возгремать из Сиона. И тогда все поймут, где Бог живет. То я обитающий на Сионе. Пастор, это всего лишь половина моей проповеди. Сейчас надо закончить, да? Постараюсь. На святой горе моей и будет Иерусалим святиной. И не будут уже и на племенники проходить через него. И будет в тот день горе будут капать вином. Как вас зовут бизнесмен? Как вас зовут? Александр? Я подтверждаю ваше слово. Еще я дойду до того места, который вы считали. И будет в тот день горы будут капать вином. И холмы потекут молоко. И все русла иудейские наполнятся водою. Запомните это в вашей проповеди. Это процветание в церкви. Это процветание в церкви.
А из дома Господня видит источник и будет наполнять долину Ситим. Источник всякого процветания перейдут на церковь. Миллионеры, бизнесмены, они будут членами церкви. И именно из церкви будут наполняться город и экономику. Запомните мои слова, напечатайте. Когда красота Сиона придет на нас, не будет сомнения, где источник. И мы будем наполнять долину Ситим. Мы будем наполнять экономику. Везде будут наши люди. На рынке верующие люди, или люди, которые работают на нас. В финансовом мире будут наши люди. Музыка мы будем вести и давать тон. Писать мелодию. Буду покупать у нас песни. Ну почему все это? Потому что Господь решил. Я вижу свою премудрость. Многогранную через церковь. Сиона возгремит Господь. И его голос издаст из Иерусалима. Кто-нибудь здесь со мной? Кто-нибудь здесь со мной? Давайте станем на 2 минуты и будем благодарить Бога, что мы живем в это время. Я еще не закончил проповедь, но просто стань на ноги, Господь. Судьба, я благодарю Тебя, я благодарю судьбу, что я жив. Господь! Slav Господа, войди в дух, войди в ритм Бога, войди в сердцебиение Христа. We bless you, Lord. We praise you, Lord. Бог прославит. Написано, и на пленники больше не будет входить в тебя. Что это значит? Время, когда мир издевается над церковью, просто придет к концу. И на пленники никогда больше не смогут диктовать нам или издеваться над нами. И это придет через процветание. Поэтому дай мне 5. Он это сказал правильно сегодня. Но вы знаете, мы должны говорить не просто так больше, как мы проповедуем, просто какие-то общие вещи говорим. Мы должны говорить теперь с новой властью. Новой властью. И Бог мне сказал ночью, что, вы знаете, мы много, наша церковь так была благословена пастором Алексеем. И наконец-то я попал сюда. И ночью мне Бог мне сказал, надо передать это пророческий дух. И это именно будущее, пророческое будущее церкви. Это будущее, мы говорим. Но мы можем начинать уже сегодня войти в это будущее. И на пленники не будут нам диктовать. Поэтому я говорю, что апостолы радовались. Потому что они думали, что они в последнее время, и они притянули верою к этому помазанию. И для них, и на пленники тоже не могли. Вы помните, написано 5 глава Деяния апостолов, что церковь росла, Господь прилагал спасаемых в церковь, но посторонних не смог никто представить в церкви. Кто тебе сказал, кто ты такой? Кто ты такой? Это только один стих, который говорит нам об определенном помазании последнего времени. Когда иноплеменники Божьи не смогут просто
Потому что Сион будет во всей красе. Сион будет во всей красе. Помните, это Исайя, 49-й Псалом. Написано Сиона, который есть верх красоты. Почему Бог все это делает? Потому что если ему хочется призвать мир, чтобы земля услышала его, прежде всего надо украсить Сион. И пока церковь не будет сверх красоты, мы не будем неэффективны абсолютно. Вот почему все это происходит. Поэтому Бог начинает красить церковь и возвещать церковь удивительнейшими образами. Мы будем говорить, только нам ходим в церковь, и люди все будут хакнуть. Исайя 2 главу, откройте, пожалуйста, присядьте. 2 глава Исайя. О, помоги нам, Господь. Вы здесь? 2 стих, 3 стих. И будет в последние дни гора дома Господня. Будет. Что будет? Поставлена во главу гор. В обществе в последнее время люди начнут уважать больше церковь, чем прокуратуру. Потому что церковь будет во главу всех гор. Всякое, что называется высокое место в обществе, будет просто числиться после церкви. Финансовые институты будут только номерами 3-ми, 4-ми, 2-ми, 5-ми, 6-ми. Потому что церковь будет будет занимать такое положение, что понятно будет всем, что самый большой авторитет принадлежит церкви. Это Бог говорит. И видите, я не просто читал Библию, это не буква, это факт, это реально, что будет. Церковь реально будет поставлена во главу всяких гор. И возвысится над всякими алмами. Вот это есть место, на которое я стоял в Киеве. Я иностранец, темный, украинский не говорю, русский говорю еле-еле разбитый, какой ужасный. Но никакая тьма, ни тьма языка, ни тьма света, ни тьма вида не сможет противостоять свету откровения Слова Божьего. У меня уже сейчас русский язык уже хорошо. 5 лет тому, когда я начал церковь, я проповедовал, и все сидели в зале, ничего никто не понимал. Но сила Божья насколько-то притягивала, и что никто не мог оторваться. Куда ты пойдешь? Когда есть глаголы жизни тут перед тобой. Куда ты пойдешь? Куда ты пойдешь, когда глаголы жизни перед тобой? Куда ты пойдешь? Ты пойдешь к смерти. Потому что только в слове, которое идет от него, есть дух и жизнь. Вне этих слов нету жизни. Вне этих слов ничего не животворит. Поэтому, если ты не понимаешь умом, что понимает, это ум понимает. И наша проблема в том, что мы долгое время питали в церкви, кормили ум людей, приходят, и мы нагружаем, и они становятся неэффективными. Поэтому я начал кормить людей не просто умом, но духом. Так что если ты даже не понимаешь, что я говорю, ты все равно рад и счастлив. Друзья, новое время пришло. Я говорю, новое время пришло.
Я говорю вам, новое время пришло. Я говорю вам, пришло новое время. Опять я хочу вам сказать на всякий случай. Вы можете думать, что вы понимаете что-нибудь. А я хочу вам говорить, как я вам сказал в предыдущей проповеди, что слушая меня один раз, это значит ничего вообще не понять. Вы ничего еще не поняли. Вы думаете, что вы понимаете ничего? Чего-то ерунда. Вам надо взять кассету еще слушать, по крайней мере, 4 раза, прежде чем это начнет дойти до вас. Надо, чтобы слово не просто стало информацией, а чтобы она стала плотью. Пока слово не станет плотью для вас, вы ничего не слышали. Вы просто посидели и развлекались. Так что покупать кассеты для вас все обязательно. Если у тебя нету денег, даже если нужно продать свой костюм или рубашку, чтобы купить проповедь, тебе надо это делать. Потому что где слава? Где Божья слава? В твоем костюме или в духе и в истине? Выбери. Потому что мы живем в то время, когда гора дома Господня будет поставлена на главу всяких гор. И над всякими алмами возвысится и потекут в ней народы. Вот наша судьба. И тогда мы увидим, что такое пробуждение. Я лично в Беларуси, в Украине, до того, как я при моей жизни, нашу церковь придет минимум 5 миллионов. Я говорю, кто-то скажет, что он говорит? Он хватит, сидит там и гниет. А мы будем светить. Мы будем светить. Мы решаем задачу. Не говорим, Если уже за 5 лет больше 200 тысяч человек уже покаялись. Из них каждое воскресенье 6 тысяч приходят в церковь. А еще половину по разным городам Украины. Так что мы не будем больше просто говорить. Люди увидят Бога и потекут в церковь. Я говорю, люди увидят Бога и потекут в церковь. И это даже не самое интересное. Мы дойдем до такого. И поверьте мне, я не знаю, какие у вас реакции на то, что я говорю. Но просто поверьте мне. Мы дойдем до такого, когда мы будем издавать. Может быть, я это не буду сказать из-за простодушных. Мы будем издавать законы. Не просто законы государственные. Поэтому я не это сказал, что мы все хотим записать депутатами. Это ерунда. Они будут искать нас. Это другое дело. Окей, короче, все. Читайте 3 стих. Потому что вы думаете, это я говорю. Читайте 3 стих. 2 глава Исаия. И пойдут многие народы, так? И скажут, придите и зайдем на гору Господню, в дом Бога Яковлева, и научит Он нас своим путям, и будем ходить по стезам Его, ибо от Сиона выйдет закон. Или что вы... Что вы думаете? Вы думаете, речь идет о законе Моисея? Какой еще закон? Моисея. Мы будем законодателями во всех сферах общественной жизни. Музыка, финансы, правительство, парламенты. От Сиона должен выйти закон. Это мы достигнем такого уровня возвышения. Это не пустые слова. Это подтвержденными словами Божьими. И Бог будет это делать. Это не просто провозглашение просто по вере. Но. Это факты. Реальные вещи. Скажи, помоги мне, Господь.
Пойдем дальше. Исайя 52. Первый стих. Восстань! Слышите ли вы крик Божий сегодня, церковь? Это не я писал, Бог писал. Богу больно, когда мы не понимаем то, что Он делает. Богу больно, когда мы не можем войти в силу и величие наше. Ибо Сион есть надежда Бога, который есть сверх красоты. Ибо Сиона, который есть сверх красоты. Ибо Сиона, который есть сверх красоты. Ибо Сиона, это его надежда. Мы его надежда. О, и через нас муж высвободится. Бахаламохо, кетенде, макакакоро, маса, кучундо. Kelemo sokotondo, kelende maka kalabaya, kuto boshika bakayanda, bakene keteyene, buko babaya, bakakadira la buko basaya. Я собираю послушных детей. Я говорю ясно и понятным образом. О, я возвещаю с горы всяким, кто хочет слышать, что я делаю новое. Что я делаю новое, что я возвещаю мой дом, что я возвещаю свою церковь, и что приходят новые дни, приходят новые часы, наполнится корабль моей славой. Войдите в корабль моей славы, о, и будете заседаться со мной в небесных парламентах. Ибо Сион, который есть сверх красоты, воссияет. Господь, воссияет. Господь, воссияет. Именно из-за этого он кричит здесь. Второй главы. Что восстань? Кому он кричит? Сиону, конечно. Кому он кричит? Нам, конечно. Иисус поэтому и говорил, имеющий ухо, да слышит, что говорит Дух Церкви. Пришло к концу в то время, когда плоть говорит плоть. Когда ум назидает ум. Но настало другое время, когда Дух начинает говорить Церкви. Когда Дух начинает говорить через плоть Церкви. Когда Дух начинает животворить другие плоти. Восстань! Облекись силу твою, Сион. Облекись в одежде величия твоего. В одежде величия. Бог будет украшать, пишите, Бог будет украшать церковь, чтобы мир мог услышать. Чтобы земля могла ответить на его призыв. И чем Бог будет украшать церковь? Бог будет украшать церковь. Посмотрите тут. Облекить силу твою. Силой. Мы видели силу вчера. Но это будет такая сила, которая не будет производить в нас такое впечатление, как мы вчера, как будто мы первый раз видим чудо. Это будет производить на нас такое впечатление, что слава Богу, мы все можем это делать. Церковь будет украшена. В первую очередь, он правильно говорит, Роберт, силой. Во-вторых, чем Бог будет красить церковь? Бог будет красить церковь одеждами величия. Величие. Помазание величия.
одежды, это знает, помазание. Это то, что говорил Анслем. Они все говорили правильные вещи. Но каждый исполняет свой дар, свое служение, Кто-то евангелист, кто-то учитель, кто-то... я пророк, я должен вам открыть глаза, чтобы вы понимали, почему вы слушаете какую проповедь. И что Бог творит в духовном мире. По крайней мере, я не пророк вообще, но в этом Бог меня послал сюда, на эту конференцию, как пророк. Поэтому Бог украсит силой, во-первых, во-вторых, Бог украсит помазанием, третий, Бог украсит величием, посвящение церковь. Написано, облекись в одежде величия твоего Иерусалим, город святой. Четвертый, Бог украсит церковь святостью. И уже не будет такие дни, когда мы говорим, брат наркоман, брат или сестра проститутка, брат вор, брат святость вернулся в церковь. Святость вернулся в церковь. И уже не будем говорить проповедники, блудницами. Это будет четвертое украшение Бога. Пятое. Ибо уже не будет более входить в тебя необрезанный и нечистый. Это достоинство. Напишите. Бог украсит нас достоинством. Необрезанный мира сего. Нечистый мира сего. Никогда больше не буду входить в нас или издеваться над нами. Мы будем иметь свое лицо. Мы будем иметь достоинство. Шестой, чем Бог украсит церковь. Книга Агея, 2 главы. Книга Агея, 2 глава, 6 по 9 стихи. Ибо так говорит Господь Саваоф, еще раз. И это будет скоро. Вы поняли? Это будет скоро. Я потрясу небо и землю, море и сушу. И потрясу все народы, и придет желаемый всеми народами, и наполню дом этот славою. Говорит Господь Саваоф, что будет в результате славы? Один пастор, Шорный, тоже из Кошкинов, говорил, это место Писания читал вчера или позавчера, и говорит, я не понимал, почему. Я его не вижу, жал. Я хотел объяснить ему как раз, почему это место Писания так говорится. Тут говорится о потрясении мира, а потом говорится о славе наполнить, а потом говорится о золоте какое-то, а потом какое-то последнее. Говорится, мое серебро и мое золото, говорит Господь Саваоф, 9 стих, слава этого последнего храма будет больше, нежели прежнего, говорит Господь Саваоф, и на место этом я дам мир, говорит Господь Саваоф. Слушайте внимательно. В 6 стихе Бог говорит и начинает с того, что Он потрясет небо и землю, и народы. Окей, now слушайте. Причина, почему Бог потрясает и будет еще трясить небо и земля в одном, чтобы поднять Сион, украсить ее и наполнить Сион славою. Но если Бог не потрясет экономику России, если Господь не потрясет
I nie pozwolić mu napełnić narody, nasz świat nie będzie sejać. Если вы зажжете сейчас свет, но спички здесь, в этом зале, ничего не дает. Потому что уже... Но если во тьму, если здесь наполнено тьмой, вы спички, все, спичка становится героем. Вот почему он говорит, что я наполню, я сначала потрясу, а потом наполню с тобою, и тогда, если Господь не потрясет никакие золото и серебро, не высвободятся для церкви. Вот это шестой, чем Господь украсит церковь. Господь украсит церковь финансами, золотом и серебром. И тогда, когда золото придет, он правильно говорил. А может он не понимал, почему это говорил, но он правильно говорил, это брат, сэр Александр. Когда золото и финансы придут в церковь, тогда мы увидим настоящее пробуждение. Вот почему в последующем стихе написано уже после того, как золото в 8 стихе уже перейдет, 9 стих уже говорит, тогда вот слава этого последнего храма будет тогда больше, нежели прежнего. Без золота и серебра вы это не делаете. И на этом месте я дам мир. Все. Давайте я все равно вам подтвержу это до конца, чтобы, когда вы начнете говорить с людьми, чтобы вы не начали говорить полуистины. Аввакум 2. Подтвержу это вам. Аввакум 2, 13, 14 стихи. Вот, не от Господа ли Саваофа это? Я люблю Бога. Разве это не от Бога, не от Господа ли Саваофа это? Что народы трудятся для огня и племена мучат себя напрасно? Бог сделает и поставит мир в такую ситуацию, что они поймут, что их все труды, все их достижения финансовые и так далее, что это напрасно. И когда они это поймут, посмотрите, что будет, 14 стих. Почему Бог допускает это? Не от Господа ли это? Почему Бог это допускает специально, чтобы тьма покрыла землю? Почему? Потому что 14 стих должна прийти неизбежно. Потому что Сион должен возгремить. 14 стих говорит, ибо земля наполнится, у Бога есть цель конкретная, что Он преследует. Ибо земля наполнится познанием славы Господа, как воды наполняют море. Будем благословенны.